Иди, какая шалунья ты, девчонка. Не мог придумать я, что это за беда. То флейта слышится, то словно фортепиано. Для Софьи слишком была прана. Нет, сударь, я лишь невзначай. Невзначай? За вами примечай. Так верно, с умыслом? Ах, зелье баловница. Вы баловник. Ну, к лицу ли вам эти лица? Скромна. А ничего, кроме прокаса ветра в голове. Пустите! Ветреники сами, опомнитесь вы, старики! Почти. Ну, кто придет? Кому сюда прийти, ведь Софья спит. Сейчас започивала. Сейчас? А ночь? Ночь целую читала. Ишь, прихоти какие завелись. Все по-французски вслух читает, запершись. Скажи-ка, что глаза и портить не годится. И в чтении прок от невелик. Есть знание от французских книг. А мне от русских больно спится. Что, встанет, доложу, извольте же идти. Разбудите, боюсь. Чего будить, сама часы заводишь, на весь квартал симфонию гремишь. Да полный Что ты кричишь? С ума ты сходишь? Боюсь, чтобы не вышло из того. Чего? Пора, сударь, вам знать, вы не ребенок. Для девушки с внутренней тактонок. Че двери скрипнешь, что мне все слышишь? Что, ты лжешь? Лиза? Ушел. Ах, от господ подали. У них беды себе на всякий час готовь. Минуй нас пуще всех печалей. И барский гнев, и барская любовь.